Да? Суббота на дворе. Снимать пора, Богдан. Поехали. Поехали. Всем привет! Вы на канале Мир это просто. Меня зовут Алексей Борода. С нами сегодня Богдан. Привет. Приветствую. Его замечательные орудия и коллиматоры. Мы сегодня будем разговаривать про коллиматоры, потому что я в этом ни хрена не понимаю. Богдан понимает. И вот у нас с вами сегодня будет такой ролик под названием «Как выбрать коллиматор». Вот. Или прицел под свои задачи. Вот, так точно. Ну и немножко рубрики там «Пока все дома», потому что мы у Богдана в гостях. Поехали. Скажи друзьям, скажи знакомым, для вас открыт наш теплый дом. Прошу вас к нам, пока все дома, мы вас ждем. Богдан, давай начнем мы с самого начала. Вот, прям вот по-простому. Вот я, да, у меня еще там сколько-то до нарезного оружия. Вот, ну, то есть я стреляю практику, да, там, пока я не охочусь и не знаю, буду или нет. Вот с чего можно начать человеку купить, чтобы вот практическую стрельбу просто отрабатывать? Есть несколько вариантов. Мы можем стрелять как с коллиматора, просто коллиматора, точнее без всего. Так же, как коллиматор магнифер, это связка. То есть Объясняй, я не понимаю. Да, смотри, коллиматор стоит сверху, это обычная точка у нас, всегда происходит, да? Вот, и для того, чтобы его увеличить, эту точку, мы, например, перед ним ставим магнифер. Магнифер — это обычная лупа. Увеличить ты имеешь в виду в диаметре, чтобы ее больше видно было или нет? Чтобы она была ближе. То есть вот у тебя что. все увеличивается, когда ты смотришь через лупу и через коллиматор. Ты смотришь, и у тебя эффект увеличения. Ну, то есть, грубо говоря, точка кратность остается. мы, по идее, добавляем. Увеличиваем кратность в коллиматоре. Вот. Второй вариант. Мы можем поставить сразу, например, коллиматорный прицел — это Trijicon. К примеру, у него одна кратность сразу 4. То есть он одной кратности. Вот, мы сейчас Да, до этого одна доберемся кратность, как да, раз. только она сразу увеличенная. И можно поставить загонник. Загонник меняется кратность от 1 до 8, от 1,5 до 16 и так далее. Но при этом это все равно коллиматор. Нет, это уже прицел. Это уже прицел. Это уже прицел, да, загонник. Вот. Давай тогда все-таки пока про коллиматоры. Так, то есть, что такое вообще устройство коллиматора, Богдан? Я не очень понимаю. То есть, кратность одинаковая на коллиматорах? Да, кратность всегда одна. Вот этот коллиматор лежит? Вот это вот загонник. Это уже загонник. Вот коллиматор. Вот этот маленький. Это открытый. Это открытый коллиматор называется. Вот, видишь, тут можно сказать, чем он меньше, значит он открытый. Грубо говоря. Но точка все равно будет видна. Точка все равно будет видна, да. До скольки метров, Богдан, такими работают? Вот такими я работаю до 50, не больше. Вот. Есть закрытые коллиматоры. Ну вот, например, покажем. Aimpoint. Да, вот. Видишь, он труба, внутри точка. Легко можно работать до 100, спокойно вообще. А так и до 300 работают ребята. И у него постоянная кратность? Да, постоянно. Ну, единичка. То есть, да, что вот, вот как. То есть он вообще не прибавляет? Вообще ничего? не прибавляют, нет. Коллиматоры не прибавляют. Видишь, вот, господа, пока все дома. Я поэтому говорю, если ты хочешь поставить, приблизить точку, ты ставишь магнифер. Вот такая, скажем так, Ну да, вот у нас лайфхак. получается, вот смотри, коллиматор, здесь идет магнифер. Он перед ним ставится, не после него, а перед ним. И ты его можешь откидывать, можешь закидывать. Я таким не стреляю, это более военная тема, не очень практичная, как по мне. Ну да, скажем, глазами до 100 метров, да, вполне хорошо видно, если зрение, да, скажем, нормального человека. Да, можно даже, больше уже сложнее, да, стрелять. Тут уже в зависимости, на какую дальность ты хочешь стрелять. Это если ты не Булат. Булат у нас на километр стреляет с глаз с открытым приспособлением. Да. Бывает и такое. Да. Так, давай тогда по ценовой политике разберемся. Вот китайские есть какие-то дешевые? У меня есть
Ну, не то, что китайский, Холосан. Холосан что у нас сейчас? Хер его, я не знаю. Хер его знает, но сейчас так-то все делается в Китае Ну да. практически. Но самый дешевый, наверное, это у меня Холосан. Ага. Вот, я его недавно приобрел. Тоже то же самое, как Aimpoint, можно сказать, но чуть-чуть другое. он Видишь, стоит? он сейчас, цена лавируется, по-моему, он как-то до 30-ки спускался, сейчас он где-то 47 опять стоит, что-то вот образно говоря. Мгм. Ну, от себя, мужики, хочу сказать, будете смотреть, то есть мы же, ну, понятно, с разными стрелками, да, общаемся с разным, скажем так, дохода. И у некоторых коллиматоры стоят, Богдан, говорят, что даже работает. Вот Женька с Кабаном, если 2-3 тысячи рублей, вот такого открытого типа коллиматорчик на эту поставила на ринку, китаяночку. И ничего, вроде как даже работает. Ну, то есть разбег... Работать они будут, да. Да, разбег, грубо говоря, от пары тысяч. И самое дорогое, что здесь? Самое дорогое, А? Нет? наверное, вот этот Ну, это и загонник вот уже. этот, да, Ага. загонник, два из них. 1200 больше? Что-то по 300, по-моему, ну, когда я еще покупал. Ага. 200 с чем-то. Они одинаковые примерно ценовой политики. Вот. А вот эта малявка, интересно, сколько может стоить, если А, не, ну, не кстати, китайская? Кстати, точняк, я про него забыл. Это вот китайский тоже. А, это китайский Это вообще тоже. 12 тысяч. Но я с него пока что даже не стреляю. Он открытый. Я его взял из-за цвета. Там. Ага, прикольно. Кофейный цвет, это наше все. А, Вот. у Женьки точно такой же за 2000, короче. Виктор Оптикс. Вот, а у Женьки какой-то, ну, понял, без этих, без марок, грубо говоря, просто вот какая-то китайщина. Вот он рубля за 2, там, или мужики за 3 на Алиэкспресс нашел. И, кстати, стреляет, ну, реально стреляет. Ну, Женек, блядь, и без него стреляет, надо отдать должное. Как, да, скажем, провести эксперимент? Да никак, Женек просто охеренно стреляет, как и ты. Это надо на мне проводить, условно говоря. Ну, и не только на мне, а хотя бы на 3 людях, которые, как я, стреляют. Тогда это будет понятно хотя бы. В коллиматоре, на самом деле, главное, чтобы была точка. Точка есть и все, какая разница. Ну, чем дороже прицел, тем он неубиваемый. Скажем вот. так. Вот, например, Aimpoint, они славятся то, что они под водой могут находиться спокойно и так далее. Вот этот Холосан, он сдуется 100%. Aimpoint, блин, ему даже, по-моему, гвозди можно заколачивать, ему пофиг. Он тоже подороже, да, чем, соответственно, Холосан? Ну да. Ну, Сотка? Где-то вроде того. Вроде сотки. Я Около сейчас сотки. смотрел, сейчас Aimpoint, вот этот вот 5, микро 5S, в России я такие еще не видел, а так, ну, чтобы просто продавались, знаешь, там, на барахолках и так далее. А так продают 4 с магнифером около 300. Тысяч. Да. Ни То хрена есть себе. это с магнифером сразу, понял, увеличилкой. Вот. Так, ну то есть, подводя итог какой-то, Богдан, значит, чего получается? Коллиматор у нас человеку просто помогает быстрее прицелиться, чтобы Да. не ловить там ушку с целиком. Да. То есть Просто он- видишь точку и стреляешь. Видишь точку и стреляешь. Точки, кстати, Богдан, одинаковые всегда по диаметру или разные? Нет, разные. Есть как и одной точкой, есть когда 3 точки, О, прикольно. есть когда кружок, знаешь, фирму Eutec. Такой военный прицел, его военные почему-то любят. Он голографический. Мгм. Смотри, тоже внедрюсь. Фишка вот этих всех коллиматоров в том, что вот если посмотреть вот сюда, да, вот смотри, вот отсюда светит лазер на линзу. Ну, то есть там несколько линз стоит, и формируется точка. Голографический прицел, он как компьютер, нолики и единички. То есть он просто обычная линза, и там вырисовывается кругляшок и точка. То есть это дает некоторые плюсы. Например, если для военных, тебя ночью со стороны врага не видно. Ну, потому что, да, лазер не светит, Да. понятно, засветки нет. Слушай, круто. Ну, то есть, да, по Но он сути... выгорает. Ага. Он через пару лет, кстати, выгорает. Вот что. Да, у ну, всех военным, такая что им проблема. же, скажем так, гособеспечение, им да похеру, там, выгорает у них, там, не выгорает. Ну, не нашим может быть. военным, не нашим. Ну, если не нашим, то да. Не нашим. Наши, да, мы все тут помогаем, понятно, там, и так далее. Ну, ничего, будем вскрывать, так сказать. Мы патриоты, и можем об этом говорить, что не надо тут дакать, что все у нас хорошо. Есть над чем работать еще, это нормально. Но уже лучше, кстати. Вот, Уже если лучше, да, стало за я последнее думаю, время. ты тоже разговариваешь Конечно, с ребятами. конечно. Уже начинают, слава тебе, Господи, Да, суетиться. все Да, вокруг. слава богу, И не только да. спонсора. да. Так, давай, Богдан, да, какой-то итог подведем по поводу коллиматоров. Ну, один мы подвели, что цена от 2000 до бесконечности.
скажем, Да, под любой да. кошелек можно найти. Второй мы только подвели, что на любое оружие можно гладкоствольное или нарезное ставить коллиматоры, ну, наверное, кроме снайперских, да, хотя, ну, типа, ну да, куда на снайперские? Чего еще? На давай снайперские добавим? тоже иногда ставят. Бывает. Да, ну опять же, до 20 метров, если нужно. Я видел. Вот такие итоги, короче, как говорил Маяковский, все работы хороши, выбирай на вкус. А тут все коллиматоры хороши. Да, выбирайте по внешним признакам и кайфуйте. Ну и визуальную, и- да, составляющую, да, ты имеешь в виду? ну, Красивый, визуально, чтобы нравился. Конечно. А внутренние так, чтобы подходило, там, пожирнее точку хочешь, потоньше, какую ты хочешь, 3 точки, кругляшок с точкой. Ну я вот, Богдан, да, разные, получается, коллиматоры уже отстрелял, включая твои, ну, наверное, штук 50 в общей сложности. Мне вот как-то, я новичок же пока, мне лучше кожирная точка. Ну, я ее просто вижу пока. Я тоже люблю. Тоже, да? Ну, Слушайте, я там что-то 308 Сайгу, Богдан, мы там мерили, а у него какой-то тоже там коллиматор, не будем говорить, у кого там, он, нельзя его называть. Вот, и, блядь, ну, как ты знаешь, так как будто иголкой вот так укололи, то ли светится, то ли не светится. это, Куда? Вот это, кстати, еще фишка такая. Есть коллиматоры, вот, например, у меня боковые стоят. Вот этот, смотри, я вот крышку снимаю, Мгм. вот так вот он перестает гореть. Вот крышку одел, там датчик какой-то стоит, темноты, он перестает гореть. Вот этот я могу включить и настроить яркость. А, Вот то есть здесь- этот сейчас вот здесь не работает? могу. Да, То есть он сейчас прям вот точку показывает. должен, да. Есть там? Да? Но она такая не очень яркая. Красненькая. Ну, не зеленая, слава богу. Не очень яркая, я имею в виду. Вижу. Вот. Не очень, да, яркая, но если видно будет, всё равно. Если будет солнце, она будет ярче. Там была хуже. Где я стрелял, я его просто вообще вот. найти не мог. Слушай, прикольно. А Вот. это тоже точка есть? Здесь Или его тоже- включать надо? Его надо включать. А как его включить? А вот тут просто тумблер. Вот тебе пожирнее точку. Самую А, то жирную здесь тебе еще поставил. можно регулировать. Ну, везде Ох, можно. кайф. Слушай, ну вот это кайф. За это мы платим Офигеть. деньги. Офигеть вообще. Вот от этого и зависит стоимости. Офигеть. Коллиматоров. Блин, нифига себе, там какой-то лазер внутри светит реально. Просто вот сразу ее видно. Да? Потому что здесь все равно что, а бах, такая точка жирная. Можно тоньше сделать, можно ярче. Шикарно. Да, вот поэтому как бы финансовая составляющая тоже влияет роль. Да. Как бы америкосы не дураки, они не будут продавать хорошие вещи за маленькие деньги, к сожалению. Да, да. Ну, повторимся, все равно на любой вкус, на любой кошелек все это можно Да, подобрать, конечно. найти. Сейчас, слава богу, мир технологий. Да. Блин, бери, находи, делай, что хочешь. Да и китайцы, не забываем про них. Китайцы рулят и разруливают. Да сейчас все Воруют технологии и делают Вообще 10 раз лучше. дешевле, да. Они Просто как- красавцы. Вот, Да, вот да. реально поклон им. Сейчас уже они, конечно, в начале, когда они только начинали свою индустрию, Ну, все все говорили, смеялись, блин, да, китайская, да, да, там. китайцы, А да. сейчас такие, китайская, что там говоришь, что они скопировали? Да. Блин, надо взять попробовать. 100% Да, да, но у нормально. нас с тобой айфоны и обувь в Китае, там же сзади 100%, написано, да. что они сделаны в Китае за большие деньги. Да? Вот и все. Пишите, мужики, там в комментариях, девчонки, чем стреляете, какие коллиматоры хорошие, чтобы новичок тоже залез, может, название какое-то, там, недорогое посмотреть, там, еще что-то. То есть давайте делиться впечатлениями. Кто на сколько стрелял, пишите с коллиматоров, потому что я лично, Богдан, по-моему, 150 я стрелял с коллиматора у Андрюхи, и все. Ну, то есть дальше я не пробовал. Видишь, ты говоришь, 350 ты стрелял с коллиматора. Я до 200, наверное, бахал с коллиматора. Я 350 Уже с загонника, да. То есть коллиматор до 200. Ну, Булат, да, ты там не пиши, там с рук ты на километр стреляешь, это там не надо там писать. Мы все в курсе, видео даже есть. Вот, поэтому это... Ну вот и все, я думаю. Сейчас это, да. Прощаемся. Ну, я подсъем, короче, сейчас просто красивее все сделал, все. А так, прощаемся. Канал «Мир это просто». Передача пока... Да ладно, что там, передача пока все дома, у Богдана в гостях. Вот, Алексей Борода, Богдан, спасибо. Спасибо. Спасибо, пока. Скажи друзьям, скажи знакомым, для вас открыт наш теплый дом. Прошу вас к нам, пока все дома, мы вас ждем.